В 19 столетии, когда балкарцы, были такие семьи, которые переехали по каким-то причинам в Турцию. В то время в Турции им выделили земельные участки по 40 соток земли прямо у берега моря. Они там построились, обосновались, но бросили все свои хозяйства, дома и переехали жить в горную часть Турции. Для горца горы это все. Вообще ничего не видно. Это рано утром или вечером надо было. Хой – это овца по-болгарски хой. А хойцу – это уже тот, который за ним ухаживает, приглядывает вот хойцу. Бурка – это замцы по-болгарски. Замыца. Одну бурку, если постараться, за 2 дня можно сделать. За 2 дня, за 3 дня вот так. Если сейчас уже готовая будет, тогда за день тоже можно будет. Мука высший сорт, раз. Соль добавляем, сахар, дрожжи и немножко айрана. Ага. Мужчины здесь в кашере вкуснее делают, а женщины дома еще вкуснее. Балкарский хычин – очень тонкий пирог, чаще из картофеля с сыром. Но когда случают овец, пекут с мясом и смотрят, если пирог пышный, приплод будет хороший. Жарят хычин на раскаленной сковороде без масла, запивают их чаще всего айраном, кислым напитком из овечьего молока. Я люблю хычины и айран. Хычины – это балкарское блюдо, вкусное. Утром, кто рано встает, тот первый доит коров. После этого овец тоже перегоняем туда, на ту сторону. Потом еще обратно сюда. Кто дрова, кто чем, кто воду таскает, вот так занимаемся. Ай! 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 Чужой на горизонте. Возьми.
Вечером тоже ситуация такая. Обратно овец сюда. Кто коров доит, вот так. Кто ужин готовит. Покушали, чуть в карты поиграли и все, обратно. Ложимся спать. Перед сном надо сосчитать барашков, чтобы скорее уснуть, а заодно и проверить, все ли на месте, не заблудился ли кто в горах. Сосчитать их можно только на узком мосту, по которому они не очень-то любят ходить. Хлебом приманиваешь, они из-за этого а так не любят через мост перейти туда и сюда. А маршрут они очень хорошо знают, только через мост не хотят перейти. Овцы, коровы считаем, сдаем друг другу. Овцы на мосту, а эти скот на поляне считаем. Ну, есть карачайская порода, это и черные, и белые, и серые овцы есть. Ну, черные овцы женщины не любят. А из белых овц там кофты, там разные эти делают, а черные так ценятся. Да, рядом совольный зартысы қиналады. Одни платки делают, одни кофты делают, одни бурки делают. Не поймешь. В этих шерстяных изделиях мужчины большинство ничего не знают. Женщинам лишь бы шерсть подавая, остальное их проблема. Грязную шерсть мы отмываем на наших речках, потом прочесываем, да. Дальше теребим. Следующий процесс это уже в чесальном цехе мы пропускаем через теребилку. Дальше уже раскладываем, чтобы ровно было. А то если что там тоненько получится, это уже считайте изъян, брак. Следующий процесс кипятком, прямо аж варом. Заливаем всю эту шерсть и вот накручиваем в такой рулон. А потом работаем руками. Очень трудоемкий процесс. Вообще трудоемкий процесс. Так из овечьей шкуры валяют бурки. Чаще всего они черные. В белых и цвета моренго ходила знать. Дешевые бурки красили, а для дорогих смешивали шерсть. Северке это метла. Так, мы готовим суп, ну шорпа по-волгарски. С печи, с почек, еще сердце там. Где-то через полчаса будет готово. Очень вкусно будет. У каждого метки есть там. И своих надо поймать. Здесь хозяев 20 хозяев есть примерно. Своего надо поймать. Нежданчиком. Ну, овца не ждала их, они набросились на овцу, поймали.
соль добавили. Еще минут 20. Про местных женщин говорят, что они вяжут даже во сне. У них в руках всегда шерсть или спицы. Считалось, если у горянки в руках ничего нет, то она или очень бедна, или очень больна. Барашки обычно вот, если идут, все гуртом идут. Если останавливаются, все останавливаются. Может, поэтому тупого человека бараном называют. Койкибики.